Друзья, привет! В одном из своих роликов я пообещал, что сниму видео о том, что может тарахтеть в Ланосе, кроме ходовки. Например, вы ходовку всю меняете, а у вас все равно что-то тарахтит. В общем, проблема здесь, наверху. Я вам все расскажу, как это все быстренько устранить. Смотрите видео до самого конца, будет очень интересно. Дорогие друзья, спонсор показа данного видео – сайт ключевой.рф. На этом сайте вы можете купить лицензионные ключи Microsoft Office и Microsoft Windows всего по 395 рублей, а также ключи к антивирусу Касперскому от 50 рублей и ключи к антивирусу Norton. Вы должны знать, что безопасность вашего компьютера начинается с лицензионной версии Windows и хорошего антивируса. В общем, причина номер один – это, как ни странно, радиатор. Я здесь все уже убрал, то, что поставил, чтобы не тарахтело. Теперь слушайте. Для того, чтобы не тарахтело, берем, значит, ключик на 10, откручиваем подушку радиатора. Их всего 4, 2 получается вверху, раз, два, и 2 внизу, 1, 2, так же само. Откручиваем болт. Снимаем саму подушечку. Она просто со временем раздолбается. Никто никогда в жизни не меняет эту подушку. Я не знаю, вообще не в продаже есть или нет. В общем, мной был придуман вот такой лайфхак. Значит, вот эта часть, вот видите, это получается была подушка стабилизатора устойчивости. То есть я отрезал бортик толщиной где-то сантиметр с одной стороны. И с другой стороны получается на две вот эти вот стороны. То есть мы ставим вот так эту подушку стабилизатора отрезанную. Далее просто берем и вставляем нашу подушку родную. Она хорошо вставляется. У вас, конечно же, наверное, резинки, если вы эти не повыкидывали, а меняли вот там эти резиночки, они у вас остались. Никогда не выкидывайте старые стрейнблоки, они могут еще пригодиться. И теперь закручиваем. Закручиваем здесь и так же само меняем вот здесь. Так же само отрезаем с этой подушки стабилизатора тоже бортик вот этой толщиной, сколько там, сантиметр. Она вот такая разрезанная. И опять же ставим под низ. Вот. У нас получается стук прекращается. Он долго меня тревожил, этот стук. Но я его чисто случайно нашел. Вот так оперся на машину. Как-то поднял вверх. И я понял, что она ходит очень сильно. Вот я собрал как было. Все закрутил. Теперь смотрим. Как я не шатаю, она не стучит. Но радиатор ходит. Мягенько на резиночке. Так же самое и здесь. Радиатор ходит. Мягенько, но не стучит. Итак, причина номер 2. Это стойка амортизатора. Некоторые называют еще вкладыш. Снимаем вот эту пробку. У меня снимается легко. Вам, может быть, придется отверткой поковырять. Вот эта гайка на 19. Она бывает откручивается. И получаются такие звуки именно на больших кочках, на ямах, именно такие щелк, щелк, щелк. То же самое я очень долго думал, где это может быть. Опять же, все это я менял, эти опорники я здесь менял, блин, что с этой стороны, что вот с этой стороны опорники менял. И хорошо затягивал, но почему-то у меня, получается, левая сторона больше раздолбалась. Возможно, из-за того, что я раньше объезжал лежачие полицейские правым колесом. То есть правое колесо объезжает, левое у тебя, получается, идет удар. То есть сейчас я езжу немножко по-другому, объезжаю их двумя колесами, блин. То есть раздалбывается ходовка намного меньше, потому что нагрузка распределяется на две стороны. Также берем ключик на 19 и пробуем подтягивать здесь, пробуем подтягивать вот здесь, если у вас стучит с правой стороны. Конечно же лучше, попробовать и там, и там. В общем, причина номер 3. Это бачок омывателя.
Вот находится вот здесь горловина. Он крепится на 3 точки опоры. И, к сожалению, 2 точки опоры всегда обрываются почему-то, не знаю почему. Видно, ну, конструкция такая. Остается бачок на одной точке опоры, то есть в одном месте он прикрученный, и он начинает гулять по вот этому вырезу для горловины. Для того, чтобы он не гулял, опять берем подушку от стабилизатора устойчивости, отрезаем, получается, от нее низ и всовываем вот здесь между бачком, получается, и вот этим отверстием для заливной горловины. Засовываем ее туда, и никак он не шатается. Когда бачок полный, получается, если оборваны точки крепления, он перекашивается вот на эту сторону. Когда бачок немножко освобождается, опустошается, он начинает тарахтеть, вот так вот бьется, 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 может разбиться вот здесь, вот здесь может разбиться горловина, будет трещина, вот как у меня, здесь трещинка. Ну, ничего страшного здесь нет, конечно. Мы, получается, вставляем резинку, и этой резинки хватает для того, чтобы не цеплять на все остальные 2 точки опоры, этот бачок омывателя. Вот так вот, элементарное решение. И напоследок, как вы сами понимаете, я оставил самое интересное. В общем, причина номер 4. Это суппорта тормозные. Залазим под машину, беремся где-то вот здесь, вот так вот, и шатаем. Слышим звук, да? Слышим, конечно же, звук. У меня он такой глухой, потому что стоят специальные пружины антискрип. В общем, если у вас машина поддержанная и суппорта не менялись, конечно, они меняться не будут, потому что у них износ очень маленький, то есть они ходят очень долго. И получается по направляющим вот здесь и вот там вверху появляется люфт. И начинает это все дело стучать на каждой кочке. Я сейчас вот именно сильно нажимаю. Стук слышен, но на кочках его не слышно. Потому что я поставил специальные пружины. Там нужно будет высверливать пару отверстий, покупать пружины. Я вставлю фотографию в это видео, как эти пружины выглядят. Я за них, значит, заплатил где-то 500 рублей российских. По вашему курсу можете перевести сами свою валюту. В общем, и сразу проблема тоже ушла. То есть теперь я катаюсь и наслаждаюсь. Ни стуков, ни скрипов, ничего постороннего, получается, у меня нет. Друзья, я не показал вам последнюю причину стука автомобиля, если у вас вся исправная ходовка. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Если мы наберем где-то 20-25 лайков, я сниму еще одно видео.